поступил звонок от гражданина, от гражданки, которая является, согласно протоколу, вышестоящей, вышестоящей, комиссии, является членом вашей районной избирательной комиссии. Комиссия сегодня не заседала. Данный член, если он новый, еще в комиссию не введет. Присягу она не принимала, которая присяга принимается членом комиссии на заседании комиссии. Если Давайте, Присядьте все правильно. Давайте поправим. Давайте поправим. Давайте поправим. Давайте поправим. Давайте поправим. Давайте поправим. Это поправим. Давайте поправим. Давайте Бы, да, Балагана все равно не будет съесть. Не будет ни с одной, ни с другой стороны. предложение пригласить членов городской комиссии на наше заседание и пускай члены городской комиссии объяснят нашей комиссии, какое из их решений есть правомочным. Первое, второе, третье, Есть предложение. Да, я к нему и... не дымлю. Забудьте об этом. Почему? Вы

Сегодня мы узнали, что на некоторых избирательных участках неожиданным образом были изменены руководители, председатели избирательных комиссий. И изменены таким образом, что были убраны, по сути, руководители, которые были выбраны демократическим путем. Кроме того, сегодня мы столкнулись с ситуацией, когда на важных документах отсутствовал штамп, печать, что, по сути, делает эти документы неправомерными. Сегодня мы были на избирательном участке в школе, где вчера неожиданным образом изменили председателя избирательной комиссии. В связи с этим часть документов осталась без печати, без подписи. И по сути эти документы не имеют, ну, не имеют никакого действия и значения и блокируют работу избирательной комиссии. Мы приехали сюда вчера смотреть, как происходят выборы. Но кажется, что целый процесс происходит с очень серьезными нарушениями демократических стандартов. Вчера ночью комиссия начала менять состав районных комиссий. Это происходило на несколько часов перед выборами. Почти целый день, когда мы ездили по участках мы видели большинство пропаганды, которая тоже нарушает тишину в борщу. Но и все самое главное, сейчас мы увидели, что начали циркули циркулировать разные документы с разными печатями. Это уже мы не знаем, или это подготовка под сорвание выборов, или даже под фальсификацию выборов. Это уже очень-очень серьезное нарушение стандартов демократии. Можно сказать, это ставит... Вопросы по законности целого процесса выборов.